Всем доброе утро. Хотел снять видео, поделиться, как ухаживать за камином. Можно ли растопить его с одной спичкой и сколько времени это занимает. И можно ли камином отопить дом. Значит, вот сейчас камин в состоянии, как вчера вечером. Он сам погас ночью, точнее говоря, уже после последней топки. Вот сегодняшнее утро, чтобы его растопить снова, какие процедуры я делаю. Значит, первое. Постепенно закапчивается стекло. Если оно сильно закоптилось, то его нужно мыть с помощью обычного моющего средства, которое продается во всех магазинах, жироудалитель, то есть для керамических поверхностей. Значит, это самое дешевое средство для газовых плит, керамических поверхностей, удаляет жир. Вот им очень легко удалять. Попрыскал на стекло, протер тряпочкой, и стекло идеально чистое. Сегодня у меня стекло еще не закоптилось, где-то хватает его дня на 3 в среднем. Поэтому я просто протру стекло от золы обычной тряпкой. Потом я покажу, как я чищу стекло с помощью этой жидкости. Это отдельно. Завтра оно, наверное, закоптится уже. Вот так вот выглядит стекло, которое 2 дня использовалось. 2 дня или, может быть, даже 3 дня. При этом камин топился целый день. Значит, после целого дня топки в камине всегда накапливается зола, которую нужно удалить перед использованием на следующий день. Удаляется на следующем образом щеточкой. Просто она сметается в зольник. И зольник выбираем на ведро. Так вот, это надо открыть. Это выдув воздуха, чтобы зола не летела в дом, а вытягивалась по трубе наверх. Снимаю все как есть, без купюр, чтобы у кого есть вопрос, можно ли отапливать камином дом, сколько времени занимает уход за камином, чтобы можно было посмотреть ритуал. Вот такой утренний ритуал, когда дома отапливаешь камином, то есть каждое утро начинаешь с того, что нужно почистить камин, чтобы его растопить. Это простая самая чистка. Я потом покажу чистку, которую нужно делать раз в год с разборкой всяческих панелей, которые есть в камине, и удаление золы и нагара из них. Но это делается редко, раз в год, иногда может быть реже. Если вы не пользуетесь камином постоянно, то намного реже. У нас камин как источник отопления такой основной. То есть дополнительный источник отопления — это калориферы, стоят электрические в каждой комнате. Они догревают, когда нет времени разжечь камин или еще что-то. Ночью, допустим, когда он уже вечером погас, ты не топишь, чтобы к утру оставалось тепло. Но это когда очень холодно зимой. Когда такой переходный период осенний-весенний, сейчас у нас 0 градусов. За окном утром в доме тепло. Потому что все уже накопило энергию. Ну вот, практически золу убрал. Вот это зольник. Вот столько золы за целый день горения непрерывного камина. Золу я собираю в ведро, потому что это, ее, во-первых, надо куда-то девать, мы ее используем для удобрения в парник, под растения, на грядке, потому что зола — это очень мощное удобрение. Вот. Целое ведро золы.
теперь в чем секрет, значит, растопки камина с одной спички? В том, что вот эти угли, которые вчера нагорели, их не выкидывают, их всегда оставляют. Вот их нужно разложить вот так вот на дне камина равномерно. Сверху на них накидать бумаги. Бумаги я не жалею, потому что всегда остается какая-то температура в доме, какие-то инструкции старые, еще что-то такое. Пожалуй, хватит. И теперь дровишки. Что есть сосна. Так. Ну вот. Пожалуй, готово. Открыто. Открыто поддувало. Вот. С одной спички будем разжигать. Так. Открываем поддув на полную, вытаскиваем зольник. Ждем, пока разгорится. А потом уже регулируем поддув по мере того, как, с какой скоростью необходимо, чтобы горело. Конечно, камин — это очень хороший источник, всеядный, для отопления дома. То есть в нем нельзя только использовать уголь, потому что очень высокая температура горения угля. А дрова можно использовать любые, брикеты. Я пирометром мерил температуру горения в камине где-то 700 градусов, средняя температура горения дров. Он много дает тепла, быстро очень начинает греть, в отличие от печек, потому что у них большая инерция за счет камня. Здесь камня нет, только облицовка, она нагревается, но не сильно. Основной поток воздуха заходит вот здесь вот под камин и выходит наверху через вот эти вот отверстия и идет под потолок. Ну и плюс, конечно, жар идет инфракрасный отсюда. Вот уже можно уменьшить подачу воздуха вот таким вот образом. И еще одно условие хорошее для работы камина — это должно быть рядом окно. Вот у меня окно открыто на микропроветривание. И воздух, который нужен камину для горения, он будет кратчайшим путем проходить и засасываться вот сюда вот, и вокруг стекла, и попадать в камин. Таким образом мы не будем выстужать дом, потому что если, допустим, это окно закрыто, будет открыто где-то окно к дальней комнате, то воздух, который необходим камину, будет тянуть оттуда. И получается, будет в дом засасываться холодный воздух, проходить через весь дом, выстужая его, и попадать уже в камин, и камин будет его нагревать. Не его, а просто помещение. Соответственно, желательно максимально близко к камину иметь вход воздуха, который кратчайшим путем будет засасываться сюда и тем самым не выстужать дом. Потому что, как и любая печь, камину требуется воздух для того, чтобы процесс горения шел. Собственно, все. Камин растоплен. Он уже более-менее стабилизировался. Скорость горения регулируется заслонкой внизу. Можно уменьшить ее.
когда вот уже будут там больше углей, и тогда он будет медленно гореть. Если нужно больше тепла, то открываем посильней, огонь разгорается и будет больше тепла. Вот, собственно, что себя представляет утренний запуск камина. Все. Подробнее о том, как чистить стекло, весь камин и так далее, если будет интересно, я сниму отдельное видео. А так вот такие вот утренние каминные дела. Ничего сложного. Всем спасибо.